Одеса має не лише багату історію, а й багато шару у пам'ять. Та чи завжди ми святкуємо те, що насправді варто святкувати? 19 травня 1415 року. Саме ця дата, згідно з польськими хроніками, вважається першим письмовим згадуванням порту Коцюбі, що згодом перетворився на Одесу. Вітаю, мене зустрія Яслик і ви дивитесь проєкт Новини Лайф. Сьогодні ми проговоримо про те, як формувались історичні наративи про Одесу, хто і чому вигодав зручні дату святкування, а також чи варто місто повернути. Вернуться до спражней даты своего основания. с историком Игором Мозговым. Тема основания Одессы и летоисчисления нашего города, она уже давно политизирована на протяжении, наверное, последних 30 лет. С того первого периода, когда Александр Болдарев, одесский историк, ввел в, в, в науку первый раз термин о том, что Одессе 600 лет тогда. Он сказал, я дарю Одессе добавочных 400 лет, тогда было праздновано 200 лет Одессы. Любое это исчисление любого поселка, населенного пункта берется по нескольким аспектам. Первый из них – это первое упоминание, которое бывает в источниках, и второе – от первой археологической находки, которая бывает на той данной территории. Теперь берем по нашему конкретному случаю. Что мы имеем? Мы имеем первое упоминание, которое якобы есть, оно, в принципе, на самом деле существует, это Ян Лугаш, в одной из своих, это польский хронист, который в одной из своих, скажем так, документах, а именно польской истории, упоминает о том, что польский король Владислав Егайло отправляет в помощь, как такой жест добрый для византийского императора и константинопольского патриарха, корабли с зерном. Почему идет привязка именно сегодняшнее число, 19 мая мы с вами встречаемся, потому что это происходило на зеленые святки, так как многие тогда летописцы и ученые, в принципе, они были религиозны и привязывали все к религиозным. Тогда это было, скажем так. Поэтому можно примерно вычислить это, что первое упоминание, да, действительно было. Но опять же, мы же понимаем, что если было упоминание, то населенный пункт уже был. То есть нельзя упоминать то, что появилось в первый же день, да, то есть какая-то дата уже накануне была. Первые раскопки на территории нашего города, которые происходили еще в 90-м годах 20 -го века, показали том, что первые такие ну, небольшие черепки были найдены в районе Воронцовского дворца, который датируется еще татаро-монгольским периодом. А это еще 14 век. То есть говорит о том, что поселение какое-то здесь было, можно говорить, еще начинать это с 1360-х годов. Ну, так как мы имеем дату, упоминаем 1415, мы сейчас говорим о ней. Как бы. Вот поэтому мы сейчас эту тему обсуждаем. Вопрос другой э, и самый главный, можем ли и должны ли мы говорить о том, что э, является польский порт Катюбей, который упоминается э, сначала в, в польских документах, потом в литовских, является он предтечей города Одессы. И можем ли мы брать хронологию именно непосредственно с этого даты? Вот это самое главное, что может быть. До 1430 года в документах встречается, что в польских, что в литовских, это как поселение, очень крепкое поселение, такое небольшое, но было. Но самое главное то, что начиная уже 1440-х годов и уже по середину 18 века, оно уже было, называю украинским языком, занебано. Оно было разрушено. И первые уже упоминания как таком, вот именно как о крепости, о замке, мы уже начинаем получать, начиная где-то с 1000 ну, середины 18 века, где-то с 1760-х годов. И вот отсюда начинается уже четкая такая вот именно жизнь, которую можно уже привязывать более-менее уже в дальнейшем. Само основание Одессы, как бы оно уже было очень имперское, оно было притянуто тогда еще. Аполлон Скальковский, который вел в хронологию основания Одессы, это было сначала сделано в угоду губернатора Воронцова, а потом как-то случайным образом оно совпало с коронацией Николая I. Поэтому это было сразу мифично. То есть основание Одессы сразу, независимо от того, 415 год, какой то там привязка какая-то к Одессе. Но 2 сентября сразу можно отметать, в том плане, это не основание Одессы. Одесса уже была до этого. Поэтому оно, безусловно, вплыло. Но нужно сказать, что в 19 веке даже праздновали не столько основание Одессы 2 сентября, а захват крепости Хаджибей. А это 1789 год. И первое празднование было в 1889 году. Даже выпущены есть открытки. Потом уже в конце 19 уже в советский период мы отошли от захвата крепости Хаджибей. Логично получается, а что же мы основали в 1994, если мы захватали, захватывали накануне еще 5 лет. Поэтому в 19 веке не праздновали основание Одессы, а именно было празднование захвата крепости Хаджибей. Поэтому у нас есть вот такая вот дилемма. Есть две даты. Есть 2 сентября, который мы празднуем да, официально, и есть э, уже на протяжении, ну, может, где-то 15 четко, которые мы отмечаем, а празднуем мы уже 10 лет, начиная с 610 лет. Это дата 19 мая, которую мы пытаемся тоже как бы начать как-то ее популяризировать и отмечать. Как я уже сказал, ничего 2 э, сентября не основывалось. Просто были получены средства девалану который начал строительные работы по строительству Мола и Порта. Скажем так, если уже говорить о чем-то, то это еще было даже в мае, когда этот знаменитый рескрипт Екатерины, которая она подписала о том, что мы переделываем крепость в порт и военную гавань. То есть вот это еще можно говорить. Поэтому, ну, понятно, что поколение более старшего поколения, да, там, можно, скажем так, 40 ⁇ к примеру, они празднуют и отмечают, для них это понятно. Чтобы дата 19... Майя стала популярна, ну, кроме того, что и самое главное, в ней должны э, включиться археологи, историки, потому что история – это все-таки наука, и доказывать на академическом уровне. Плюс это должны были какие проходить какие-то мероприятия, какие-то конференции для объяснения, разъяснения, не просто навязывания какие-то. А почему и как мы празднуем, переходим, или, ну, вот есть такая вот еще история. Вот почему доводы должны какие-то быть убедительны, чтобы даже то поколение, которое празднует 2 сентября, задумалось и сказало, а действительно, не так все правильно. То есть надо надо рассказывать. Если брать, допустим, по поводу декоммунизации, у нас же, мы жили под советами очень долго, больше 70 лет, понятно, что очень на, многие даты были привязаны к таким событиям. Но мы знаем, да, было разделение, была Вторая мировая война и Великая Отечественная война, да. Сейчас мы это пересматриваем, то есть, как бы, хотя тоже непонятно, если мы празднуем Великую Отечественную войну, решили, Вторую мировую войну, то она все-таки окончалась в сентябре уже, а не в мае. Май это было промежуточное такое окончание войны. Поэтому, в принципе, очень много дат. Одессу это вот, не так сильно коснулось, потому что у нас есть таких важных дат, которые остались еще советского периода, это день освобождения Одессы 10 апреля, она не меняется, так она и была, в принципе. А все остальное у нас упирается, вот именно такие вот палки ученые ломают и общественники, это именно основание Одессы, потому что она самая такая значимая для Одессы, ну и, понятно, для города как такового, потому что это сразу меняет всю конъюнктуру. Даже все памятники, вот все, мы Екатерину снесли, потому что тогда задается вопрос, а нужны ли те персонали или нет? Это же не просто дата только меняется с одной на другой, значит, меняется и вид. Изучения и тогда и, и мы по-другому по, по смотрим на некоторые персоны исторические тогда это очень важно Она все в связке должна работать и будет работать поэтому если мы докажем тогда будет все лучше. Оно начинает еще подниматься вопрос еще с первого Майдана, еще 2004 года это поднимался вопрос первоначально. Да, я уже сказал, первые празднования были еще 10 лет назад, когда было выпущено конверт, марка в Киеве, то, что 10600 600. Было даже утверждено Верховной Радой, что этот день празднуется. Другое дело, что он так, может быть, болез... сейчас просто это все болезненно, потому что у нас все-таки война с Россией, поэтому это все болезненно опять воспринимается. И это совпадение. Ну, мы же не виноваты, что полномасштабное вторжение совпало с 610-летием первого упоминания. Да? То есть это так совпадает. И даже Болдырев, который, я уже сказал, в 1994 году первый внес эту, скажем так, в научное обсуждение, эту дату, он тоже очень аккуратно говорил, что давайте, если мы хотим, чтобы это вошло на века, то не будем обращаться к политическим аспектам. Вот, если мы будем просто опираться только на эмоции в данном вопросе, это будет, конечно, потом плохо в том плане, что возникнут какие-то там ученые или какие-то там спустя какие-то 50 лет, 100 лет, будут сказать вопрос, это было под какую-то угоду, под каких-то событий. Если это будет сделано, документировано, как я говорю, чтобы доказать настоящий возраст Одессы, ее нужно копать. Вот если мы будем копать и будем находить, да, рызык есть в том, что если мы просто без доказательной базы это все переименуем указом каким-то, да, там просто вот мэрия скажет, все, с сегодняшнего дня мы празднуем 19 мая, то потом впоследствии это может быть для наших поколений, не нам, понятно, что нам это сейчас болезненно, нам это больно, это открытый нерв для нас, поэтому сейчас это нас не тронет, но спустя для следующих поколений это может возникнуть темой дискуссии. Поэтому нужно сначала подключить ученых, конкретно все это доказать, выверить, вывести в эту плоскость академическую, и когда это все подтвердится, то уже законодательном уровне это все одним жестом легко сделать. У нас многие города устаревают, наоборот, да, поменяли свою дату Э, скажем, основания, потому что там, э, смотрите, в Российской империи было такое правило, что если российские войска заходили сюда, ну я говорю сейчас про 18 век, по 17 век, э, если заходили войска, они начинали брать хронологию от, от, своего вхождения в этот город. Понятно, что все города Северного Причерноморья, они ведут хронологию, вот как Одесса, да, там захвата, там э, крепости. Поэтому все города, которые вот там, э, вот Измаил, особенно это все, крымских городов касается, дата там постоянно менялась и сейчас удревняется за счет того, что э, все задают вопрос, действительно, как и вы, а почему мы должны брать с того-то, вот допустим, вот в округе Одессы все города, все поселения намного старше Одессы. Как-то нелогично, да, допустим, Одесса такой порт основан, допустим, на, там, на 100 лет позже, чем какой-то поселок в районе Одесской области нынешней. Поэтому сейчас эта тенденция существует. Да, у нас такие уже есть примеры в Украине, около пяти городов, которые удревнили свою историю, но там была доказана база. Да, с Одессой сложнее, потому что у нас укоренилось 2 сентября, для нас это так важно, ох. То есть, так... во-первых, это все празднуется, это все как бы пафосно, пока что так еще. Поэтому примеры удачные есть, пере, удревнение города, и это нормально, это даже неплохо, если город древнеет, у него, значит, интересная история. Просто должно быть это как-то все доказательно. Если правильно это все преподнести, если правильно это все популяризировать, правильно рассказывать без навязывания, то я думаю, даже те, которые идеологи там, 2 сентября, ведь у нас же есть, знаете, вот эти две даты, они делят общество. 2 сентября кто, и кто, кому 600, кому там 230 лет считает. Вот это общество делит. Чтобы общество не делило, поэтому нужно правильно э, рассказывать. Вот, вот мы сейчас с вами там снимаем еще. То, то есть площадки какие-то должны проходить для того, чтобы, особенно старшему поколению, донести. Почему? Потому что да, действительно они воспринимают это все на штыки. Потому что, ага, вы ломаете. Нужно объяснять, что мы ничего не ломаем, мы ничего не забираем, мы только добавляем. Никто не, не отказывается от периода Российской империи. Здесь то, что это было, это факт, как бы мы же не отказываемся от этого. И никто не говорит, что Одессу основывали украинцы как таковые, да. То есть здесь много было национальностей. То есть мы не прямо не, не сгущаем краски, прямо не говорим, что вот мы такие вот все. Мы просто, наоборот, удревняем историю. Пример тому же, вот допустим за моей спиной там допустим греческие раскопки, да, но это еще скажем так, первое тысячелетие до нашей эры. Но мы не можем их брать как за основание, потому что был большой промежуток после них. То есть, если мы будем копать Одессу, все равно здесь кто-то когда-то жил. Другое дело, что это могли быть кочевники, которые потом здесь долго не задерживались и не, скажем так, не строили долгие здесь укрепления, поэтому мы не берем с них. Поэтому на любой территории нашей Украины сейчас где-то жили и в древней, да, и палеолите даже жили. Но очень важно привязать в одну целое, что это все-таки, скажем так, притечет данного города. Вот почему мы пытаемся Кочубей, потом Хаджибей, сначала там турецкий, потом российский, ведь с, 94, с 89 -го года по 1994 он так и назывался Хаджибей. Ну я не знаю, насколько сейчас это актуально во время войны проводить э, раскопки, насколько это безопасно, во-первых. Я считаю, что, конечно, раскопки сейчас не на не на части, нужно закончить вопрос с войной, скажем так, надо получить э, победить в этом вопросе, а уже потом можно копать. Но если для того, чтобы перенести дату, нужны будут раскопки, то в принципе я только за, потому что как бы, ну без них это будет очень хлюпенькое мероприятие в плане переноса даты, оно все равно будет будет сторонники даже среди ученых, там именитых, которые даже сейчас, которые будут все равно это критиковать. Если мы Та не хотим, щоб навіть ті, які наші опоненти, які говорять, а ні, подождіть, а що у вас є? Тоді нам нужно. Перегляд дати заснування Одеси це не про питання хронології, а про пошук справжньої ідентичності міста, його коренів і цінностей. Ви дивились проєкт Новини Лайф. Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.